Приветствую вас, друзья подписчики. Поступил вот такой интересный инструмент Harley Benton. Вечная проблема этих гитар. Отклеился гриф. Из-за этого большая высота струн от грифа. Демонтирую струны. Более детально осматриваю и приступаю к работе. Приклеил гриф именно в его положение, без каких-либо трещин. Тем не менее, вот такое расстояние будет струн над грифом. Что не есть хорошо. Отклеим струнодержатель малость, подклею. Уберу фрезером пару миллиметров. Сейчас подумываю, возможно, еще укреплю. Посередине просверлю отверстие и вставлю в него ребро жесткости. Пока подумываю. Обезжириваю место склейки, залью туда клей и, возможно, этим саморезом более прижму. Ну, я после поставлю или заменю две заглушки. Все равно струнодержатель придется стачивать.
Приветствую вас, друзья подписчики. Вот получился такой инструмент. Отладить его. Harley Benton, закос под Ovation. Довольно-таки неплохой инструмент. С эквалайзером, с пьезодатчиком. На чистом звуке.
Сейчас на подключенном.